Вайство одне із найдавніших і найважливіших ремесел української культури. З часу своєї появи залізо використовувалось не лише для витовлення побутових предметів, а й для ковки художніх виробів. Поряд з деревом, глиною та дорогоцінними металами залізо завжди було одним із зображальних засобів у мистецтві. Багатовікові традиції в металі втілювати прекрасне продовжують і сучасні майстри. A CIDADE NO Херсонщина неповторний куточок півдня України, сповнений легенд та героїчних сторінок історії. Колись ці безкраї степи заселяли кочеві племена, скіфи і сармати. Саме вони є засновниками особливої культури і традицій таврійського краю. Вже багато років вивченням скіфської спадщини займається Микола Максимович Литвинов, художник, дизайнер, коваль. Давня історія Херсонщини вже 40 років надихає чоловіка на створення залізних виробів. Серед них предмети побуту наших пращурів, прикраси скульптури. До речі, художник не просто копіює давніх майстрів, в кожну роботу він додає свої суто авторські елементи, культура цих кочових народів, їх вважають кочевими, хоча скифы не всі були кочові. Некоторых займалися земледілем, и выращиванием зерна, и чим снабжали і Древний Рим і Ольвию. Кстати, эти зв'язи. появились и отсюда же и причастность к эллинской культуре, которая проявилась в изделиях скифов, сарматов. Дело в том, что эти народы, воинственные по своей природе, жили больше войной. Для них было важно сохранение как бы, своей воинственности, формы своей, быть готовым к отпору, к нападению и так далее. Поэтому многие вещи, которые здесь представлены, значит, вот именно имеют такое как бы направление. Это оружие, кинжалы, там, это значит, вещи, связанные с конем, уздечки. Вот отсюда у славян и Считается священными и подкова, и уздечка. То есть те вещи, которые связаны с конем. Конь, как известно, это символ, связанный с солнцем. Культовое животное. Как скифов, так и дальнейшими славян. И, собственно, у многих народов это животное было культовым. Ну, особенно при Черноморье, на нашей родине, где эти народы находились и проживали. Здесь, значит, вот обереги в виде гривн, вот можно увидеть. Я здесь все это немножко интерпретировал, передал, ну, как свое видение, понимание, не просто копия этих предметов. Вот здесь есть и, вот, видите, и название, как бы, чтобы было ясно и понятно для зрителей. А деле подлинные вещи делались из чистого золота. Я діла из простого металу. Вот это все вещи, они сделаны з простого металу. Скіфська культура дуже часто асоціюється з так званим звіриним стилем. Тисячі виробів з металу, дерева, берести, шкіри, що знайдено зараз, мають спільні художні мотиви зображення різних тварин. От саме головний символ скіфу слав'ян це сокол. Не зря на Руси говорили, значит, на добрых молодцев э, сокол там или э, сок, э, э, названия такие как сокольники, сокольничие там и все, все это как бы пере, это, пере, пере, ну, получило развитие от кочевых народов и попало в наследство к славянам. Вот здесь э, можно увидеть, э, э, значит, стремя которая в то время не была, конечно, не применялась в снаряжении коня в скифское время. Она появилась позже. Но дело в том, что это моя как бы, фантазия, это моя работа творческая. Вот можно здесь увидеть эти звериные мотивы, значит, и орнаментики, и в значит, самом значит, изделии. Это все связано вот именно с звериным стилем который, кстати, утрачен, к сожалению, в нашей культуре теперешней. И мы стремимся быть похожими больше на Запад, больше на кого-то. На самом деле, э, вот э, в данное время проходила не так давно выставка, э, была по Европе скифское золото, с большим успехом она прошла. Кстати, на Украине почему-то вот своим э, не показывают. Ну, правда, во Львове сейчас я знаю, что она открылась во Львове. Скіфське золото. В народному ковальстві здавна відома техніка просічного металу. Роботи в такому стилі можуть служити для оздоблення предметів побуту: коменів, підвіконь, дахів, воріть та іншого. Цю технологію успішно відроджує і Микола Максимович. Провідним у його роботах є все той же скіфський звіриний стиль. Звіриний стиль – це релігіозне представлення тих народів скіфів, сарматів, Это родственные народы, примерно у них схожие были, значит, религиозные представления. Просечной стиль, он появился позже, это, но к славянам ближе. Это Киевская Русь, вот в те времена. Но тут моя творческая фантазия, как бы, вот, возрождение этого стиля, и хочется, чтобы он, как бы, нашел свое применение в, современном интерьере, и я верю в то, что он будет востребован. Дело в том, что здесь вот, современные стили, такие как хай-тек, минимализм, они я думаю, что вот эти изделия там найдут свое применение. Значит, что меня поражало в, в рисунке вот этих изделий в орнаментике изделий скифского времени, их магия притяжения. И вот эти вот линии, вот если смотреть на вот эти изделия, здесь можно фантазировать, они вызывают всевозможные ассоциации. Значит, это вот мне хотелось передать вот в этой летящей лошади и опасность, и напряженность, и, значит, вот порывы ветра, что характерно для нашего края. Вот степь это вот травы, значит, ветра, э -э перекати поле, там такое все летит, там все. И вот эту опасность и тревогу передать вот в этих э -э изделиях своих. Вот можно их посмотреть. Э -э для звериного стиля были характерны такие культовые животные, как лось, олень, конь, тихий кабан, э -э пантера, барс это те животные, которые как бы здесь не, не, были изначально коренными. Ну, лев там и другие реже. Волк. Вот. Но основное это вот конь, олень. Это, кстати, перешло и к славянам. Вот эти вот такие, вот знаете, такое движение, вот все это вот то, что происходило значит, в нашей истории, вот мне хотелось передать в этом стиле. Наші пращури почувалися беззахисними перед дикою природою та її стихіями. Вони намагалися захистити себе від них, а для цього створювали обереги, символи, які, на їх думку, обов'язково збережуть здоров'я, а подекуди й життя. Ось цей браслет, е Охраняли хазяїна свого від бід. коня там защищали, от нечистой силы, там, от злых духов и так далее. Все, что связано значит, с угрозой, с опасностью, это находило место в виде нашивок каких-то бляшек на одежде скифской, в головном уборе и в самом значит, это, костюме скифском. Ну, что потом перенеслось и на славян. Ковані роботи Миколи Литвинова вражають своєю вишиканістю та легкістю, незважаючи на те, що зроблені далеко не з легкого матеріалу. В них подих сивої минувщини. Є у коваля Литвинова, вироби, в яких він втілив своє уявлення про часи скіфів і сарматів. Я хотів би показати одну із робот, ту, яка як би, асоціюється з моїм баченням, розумінням, Вот, тех времен э, наша э, ну и как бы с местностью связано со степью где мы э, проживаем в данное время это вот э, летящая стрела несущая с собой смерть вот да, это э, значит летящая стрела на фоне языческого солнца э, вот как бы мое э, представление о тех временах когда э, наша Значит, история упоминает такое, такое название, что ли, нашей местности «Дикое поле». Когда происходило движение народов из Азии в Европу, это десятки наименований народов. И вот все живое, как бы, оно было сметено с этой земли. И здесь полторы тысячи лет практически не было постоянных поселений на территории нашей области. Начались они только во времена Екатерины II, на вот это заселение этого, нашего края. А до этого вот такое как бы, значит, движение происходило. И вот я старался это передать в данной скульптуре. Створюючи скіфські обереги, художник Литвинов намагається залучити херсонців до вивчення багатої історії краю, міфології, народної творчості. Більшість його робіт асоціативні. Кожен, хто їх бачить, замислюється над віруванням, звичаями та традиціями наших пращурів. Це временне іскутство, оно якби виходить від реалізму, реалістичного зображення. І ми виходимо вже повинні виходити на інування, більш високий. Это там, где человек начинает развивать свое воображение. И вот задача моя, как художника, и заключается в том, чтобы своими работами не, не навязывать, не доминировать, что ли, вот в своем толковании событий там или еще что-то, а чтобы пробуждать в человеке, в каждом зрителе, вот ассоциации те, которые... и развитие воображения, которые, значит... Ну, полезны для каждого. Особенно людей творческих. И вот этими работами я хочу как раз пробудить любовь к просечному металлу, вот, к его значит, графичности, к его интересной, вот, что ли, к этой стилизации интересной. Вот я был в конце ноября во Львове, В Альвозької академії мене приглашали. І там, значить, от імені на ці роботи за те, що вони не обичні і, значить, Неповторність робіт Миколи Литвинова не лише в їх тематиці, а й в технології виготовлення, адже всі вони зроблені з одного шматка металу неперервною лінією. Аби створювати такі майже ювелірні вироби, майстрові не один рік довелося вивчати ковальську етнографічну та історичну літературу. Пришлось очень много изучать. Во-первых, историю. Каждый пишет сейчас по-своему. И приходилось во всем этом разбираться. Я, конечно, изучаю только научные работы, романы. По романам я историю не изучаю. Изучаю этнографию, историю костюма, мифологию, религию многих народов, и особенно вот славян и предшественников скифов. Ну, собственно говоря, тут, может, не все э, одобрят то, что я как бы э, называю скифов нашими предками. Ну, это дело каждого. Каждый как бы сам определяет, к какой нации он относит себя. Но вот многими учеными и очень крупными это доказано. Появие очередной работы передует ретельное выучение ее роли в жизни давних пражчерев. Потом появляется эскиз. Я рисую очень много. Эта работа и появляется трудно. Этот стиль, вы знаете, если бы он как-то давался бы легче, наверное, появился бы у многих художников. Я знаю о том, что многие художники пытались эту тему поднять. У меня есть искевская роспись. У меня есть наработанный материал по скифской керамике, по скифской вышивке. То, чего нет, как бы. Это отчасти моя как бы, фантазия, и... но самые основные символы я сохраняю. И, значит, прежде чем пока... Это... какие-то работы появляются, я их показываю обязательно специалистам. Я приношу их в Королевский музей, и там специалисты критически оценивают мои работы. В чем-то я соглашаюсь с ними, в чем-то нет. Вот, но во всяком случае это не просто так. От себя или вот, лично моя фантазия, как бы я это стараюсь придерживаться вот на той базе символики, та, которая была присуща древним народам. Зроблені однією лінією контури коня з буйною гривою, птах в польоті, підвіски гусята, кольє оберіг зі старинними символами, підсвічники незвичайної форми, роботи Миколи Литвинова завжди привертають увагу та викликають захоплення. В Івано-Франківську на фестивалі його твори хотіли придбати для музеї. В Києві пропонували допомогти з виробництвом. Та Микола Максимович мріє, щоб його вироби знаходились в рідному місті, щоб з'явився музей прикладного мистецтва та центр. Неудобно хвалить как бы себя, да? Но э, иногда я встречаюсь со студентами, да, кстати, вот и во Львове, когда я был во Львовской академии, э, молодежь встречает очень хорошо. Ведь, э, во-первых, они такое не видели, а во-вторых, многие вещи, они современные. А это современные дизайнеры. Это подтолкнет их к э, развитию и к творческому как бы... Э, дальше их развитие воображения творческого. Так что интерес... Ну, а выставок мало, к сожалению. В художественном музее мои вещи не воспринимаются, даже не понимаются. Ни роспись, ни... Вот я приносил и показывал. В Львовской академии это воспринимается нормально. Если мы хотим развивать или привлекать туристов гостей мы быть должны быть неповторимы мы должны быть привлекательны вот я считаю что очень важно создать э, скифский маршрут и я вижу и знаю как, каким он должен быть за охватом нескольких э, районов тех депрессивных которых сейчас э, мало что э, развивается их можно было охватить и задействовать и как правый берег, правобережье, так и левобережье. Хотелось бы, конечно, чтобы работало предприятие какое-то, был значит, организован центр занятости, то есть это, я говорю, центр ремесел, вот, где бы это развивалось, и вот эти направления значит, уже воплощались бы в реальный продукт, сувенир. Всі роботи коваля Литивинова можуть бути незвичним креативним сувеніром Херсонщини візитівкою нашого краю. Сувеніри я би хотів бачити не ті, які, ви знаєте, привозять продають на ринках, там на наших які можна видеть по всій Україні. Я хочу щоб сувеніри були Херсонські. У мене нароблено таке количество матеріалу, що ми можемо стати в Україні. На первом месте наша область может быть по производству сувенирной продукции. И сувениры наши, они неповторимы. Они не будут копированы другими областями, почему? Потому что это не характерно для истории, допустим, Львовщины или Черкащины. Вот. А это именно наша степь. Вот такими я хотел бы видеть сувениры. Я хотел бы, чтобы Херсонщина имела свое лицо отличная от всех других областей. И в вышивке, и в керамике, и в резьбе по дереву. Не гуцульскую резьбу, как некоторые предлагают, а вот именно нашу здесь резьбу, которая была присуща этим народам. Большинство изделий, которые я здесь предлагаю, они, значит, как бы подготовлены для массового производства. Они не сложны в массовом производстве. Ну вот посмотрите. Ведь эти, эти вещи, собственно говоря, можно штамповать. Они не трудозатратные. Вот э, те вещи, которые как бы, э, значит, э, со звериным стилем, несущий звериный стиль этот, и на, наименее затратные в изготовлении. Тем более сейчас на пороге приближения э, Еврофутбола. Такая продукция, конечно же, нужна будет, и я думаю, что будет и востребована. Тем более, в летний период мы имеем два таких громадных рынка сбыта, как Азовское и Черное море, пляжи, вот там до миллиона людей, приезжих в нашу область. Так что все это будет востребовано. Тем более, это, значит, я вижу в этом занятость для людей, требующих реабилитации, молодежи там. Інвалідів. Глядачі каналу Скіфія добре пам'ятають іміджовий знак телерадіокомпанії дев'ять однакових квадратиків. Художник Литвинов має свій погляд щодо дизайну цього знаку і пропонує використовувати все ті ж скіфські мотиви. От я от це ранній варіант. А от такий, значить, це виход із положення. Не міняю нічого, додати. От Эти... Пластиночки изображения вот тех э, скифских э, э, культовых животных, которые бы э, как бы э, слегка э, были, проявились бы и были бы видны на вот этих квадратиках. А что это там Это здесь и грифоны, и там много множество интересных таких... Э, изображений со скифских изделий, которые бы можно было поместить на вот эти вот квадратики. И тогда бы это ассоциировалось с одеждой скивской. Вот с теми оберегами, которые нашивали на свою одежду скифы, и царицы скивские там в своем уборе. Другая тематика, которую поймает мастер при створане своих вырубил, ⁇ славянские мотивы. Вот если присмотреться, то символика ⁇ это одна и та же культовое животное. То есть это как бы оттуда... Знаете, я долго изучал и разбирался, а кто такие скифы, имеем ли мы какое-то к ним родство. Я не навязываю никому родство. Это каждый пусть определяет сам. Но дело в том, что вот по изделиям, по артефактам, я вижу, что мы родственны к ним, значит, с ними. И вот, если посмотреть, это тот же конь. Те же, значит, уточки там все. Вот этот оберег, значит, утка-конь называется. Если посмотреть, то с одной стороны утка, а с другой стороны конь. Это связано с солнечной символикой. Это солярный знак. То есть у древних славян считалось, что в ночное время, значит, солнышко под океаном несет на себе утка когда, значит, ночь проходит, э, эту, на карете э, солнышко подхватывает кони и мчат по небосклону на, на карете. И затем снова, как бы, оно погружается туда. Вот та же свастика. Этих свастик десятки, и левые, и правые, и многолучевые, не только четырех. И каждая несет свой смысл и от чего-то она, значит, отличается символика. Вот, если здесь посмотреть, то здесь и крест, и лунницы. То есть и солнечная символика, и лунная. Вот это все было присуще и скифам тоже. Вот он конь. Вот смотрите. Вот, я думаю, те сувениры, которые будут интересны не только нам, но и иностранцам. В своих работах Микола Максимович втілює светоуявление славян у дохристианский, язычницкий период. Языческие мотивы, они как бы перешли в христианство. Ну, как мы знаем, языческие праздники, многие они, это одно с другим связано. Тут не, не может быть границы. Вот до этого было язычество, а... ну, а праздники Ивана Купала, которыми сейчас, значит, празднуем, и многое другое, и, значит, писанки, вот эти... И все, это же языческое. Но однако, как бы оно, вот это существовало в нашей истории, оно и будет существовать. Вот утка проводительница мира. Вот эта вещь тоже сделана с единого кусочка металла. Вот она пошла линия, разделилась здесь. Вот она. Вот видите. Это для иконы вот возле иконы должна находиться. Вообще водоплавающая птица, тема водоплавающей птицы, вот они, уточки, она характерная для скифов и все. Дело в том, что считается, что утка является прародительницей мира. Вот она, значит, опустилась на дно, взяла, значит, в клюв землю и вот начала образовываться как бы вселенная паркова скульптура ще один напрямок який на думку Миколи литвинова повинен розвиватися в первую очередь я значит, решил что скульптура тоже должна быть какого-то единого стиля и вот я значит решил этот же стиль единой непрерывной линии передать в скульптуре вот смотрите как это смотрится онлайн там или еще я не конкретизирую образ он собирательный. Вот она, значит, как бы напряглась и вот сейчас стрепенется и побежит, испугалась, там и все прочее. Вот другая вещь, которая вот можно посмотреть. Ведь если поставить из бронзы, это дорого. Это из обычного металла. Сейчас имеются всевозможные методы покрытия, долговременные, которые, значит, сохранят данную скульптуру. И они не будут затратны, дороги, во-первых. Вот посмотрите, вот эти вещи для, значит, детской площадки. Они, да, интересны они. Вот посмотрите, единая линия, опять-таки вот, и вот она, где-то на газоне, на стриженном. Художник Литвинов в свої роботи принципово не продає і не дарує. Його твори унікальні і оригінальні, не схожі між собою. Чоловік зізнається, що готовий поділитися досвідом і вміннями з молодими митцями Херсонщини. А поки його роботи можна побачити у творах херсонських фотохудожників Наталії Жирук, Ольги Грабовської, Ігора Бойченка. В цих скульптурах можна побачити от ту магію притяження. От конкретного ліца, допустим, но от завіток. И значит то та, та, живость линии, которая идет опять-таки из глубины вот того звериного стиля. Вот это я все пытаюсь как бы найти и показать вот в своих изделиях. Вот магия притяжения. Ковальська майстерність це дар. Це мистецтво вважають фахівці. І цим мистецтвом Микола Максимович Литвину володіє досконало. Його роботи це гармонійне поєднання багатовікових народних традицій, професіоналізму та художньої вишуканості.